Мне уже там говорили, я же поехала на Бали была, когда землетрясение началось, я ж тебе рассказывала. Помнишь, когда-то там ураган, а не ураган, типа вулкан отвергаться начал. Они не видели такого, 20 лет тебе, блин, болится Потом в Испании вот недавно была, еще с мамой вылетаем. Говорю, блин, надеюсь, не будет никакого урагана, потому что там же не бывает как бы особо. Она такая, да нет, все нормально. Приехали, там помылись, покупались, уехали, и там ураган потом на той Майорке, понимаешь, начался. Мне уже люди пишут, типа, вы не хотите на Россию слетать? Я пишу, типа, так дайте мне в 16, говорю, я месяцок поучусь и полечу, говорю, конечно, что мне, говорю, естественно, во благо страны, понимаешь? Сейчас, есть ли замена какая-то Путина? Я думаю, что Путин немножко обосрется во время праздничных дней, потому что мне кажется, что по Москве еще стрелять будут. То, что было ночью, это все фигня. Почему-то прям чувствую, что Путин во время Дня независимости будет недоволен очень чем-то. Что-то прям вот эмоционально он как-то попадут, значит, куда-то. наши. Нет, пока не вижу, что его заменяют чем-то кем-то. Чи то, что ты зараз сказала, может свидетельствовать про те, что обстрелов на РФ существенно побольше? Относительно. Двоєка жезла. Такое односительно очі. Всього. Ні, віжу, прям що а не будуть. Ну, прямо щоб побільшало. Не бачу такого. Найближчий час не бачу. Загалом, чи відбудеться зміна влади на Білорусі? Смотри, тут как бы касательно Влады падает. Мне кажется, знаешь кто? Они готовят его сына. Вот, готовят, потому что здесь карта императора, и карта суда, карта рода. Лукашенко императором выпасть не может. Он слишком старый для этого. Он был эрофантом. То есть, видишь, здесь я спрашиваю про замену, тут император и суд. Это тот, кто своего его рода. Это его ребенок, скорее всего. То есть они здесь хотят, где тут карта Пажа Кубка падала? я уже где-то потеряла ее. А, вот, паж Кубка, вот он, видишь? Это его ребенок. Вот. То есть он их подготавливает, скорее всего, к тому, что его будет его ребенок президентом следующим. Это вот так вот здесь. Он сам подготавливает. Не его убирают, а он подготавливается. Так, а как это вплынет на Украину? Смотри, пока Лукашенко при власти, с территории Беларуси еще будут обстрелы, я более чем уверена. Как, если будет его сын при власти на Украину, это Они А никак абсолютно. Четверка мечей, четверка пентаклей, императрица им будут управлять. Опять-таки Лукашенко будет своему сыном управлять, просто поставит его. Это как было, когда Медведев при власти пришел, и Путин им управлял. Ну, то есть ничего как бы нового, да, не произойдет. Ни хера он решать не будет. Абсолютно. На Украину никак не повлияет. Абсолютно никак. Дуже багато питань від наших глядачів стосується Харкова та Харківської області. Давай подивимося, якою буде ситуація там найближчим часом. Посмотри, ну, смотри, я жалю, что про кордоне территории они будут под обстрелами. Это, это, праздничные дни вот эти вот, которые будут, что область, что Харьков. Единственное, что касательно области, я уже говорила, что попустила немножко меня. И если попустила меня касательно области, значит, я думаю, что скоро там будет хорошо и легко. То есть я больше переживаю за, за Херсонщину, больше переживаю за Запорожскую область сейчас и так далее, по наступлениям и так далее. За Харьковскую как-то я так сейчас не переживаю пока. Тому що там буде спокійно, та, да, там буде та, та, по чуть-чуть, по чуть-чуть, так. Да. Угу. Також давай подивимось Хмельницький та Хмельницьку область. Дуже глядачі просять подивитися саме цей напрямок. Ось одній теж ми города смотримо, потім мені люди виписують, що її город не посмотріли. Ну тут те ж саме показують, Ерафант падає, Карта Башні. Тобто я так вважаю, що про стара Константина тут опять йде річ. Вот, то есть они будут обстреливать военные объекты. Там, в принципе, по картам падает, что в праздники они будут обстреливать много военных объектов. У них пунктик какой-то. Старая Константинов, там же мы же знаем, что там находится, как бы вот. Поэтому здесь четко падает, что вот они его вот целенаправленно хотят снова туда бить.